Други и подруги, если вы смотрите это видео, значит вам должен понравиться канал с интригующим названием «Проект Один дома». Парень собирает разные прикольные штуковины, чего стоит светильник, вырезанный ручным лобзиком, и огромная колонка Powerbank. Проводит различные эксперименты, в том числе довольно опасные, а также делает обзоры на разные китайские штуковины. Ссылка на канал в описании, смотрите, подписывайтесь. Всем привет! Продолжаем ремонтировать компьютерные блоки питания. Очередная бескорпусная версия, потому как достался мне именно вот в таком виде. Не помню откуда, по-моему, все-таки подписчик прислал мне этот блок питания, так же как тот предыдущий вот в этом видеоролике. И, к моему удивлению, собран он все на том же контроллере 2005Z Zorro. Но, судя по более массивным радиодеталям, здесь трансформатор побольше, вот уже диодный мостик такой хороший стоит на входе, более мощные транзисторы, более мощные диодные сборки в низковольтной части вот эти сдвоенные диоды шотки. Ну и что еще указывает на высокую мощность этого блока питания, так это конденсатор емкостью 820 микрофарад каждый. То есть блочок должен быть хорошим. И возможно он даже рабочий. Как бы. Потому как никаких видимых следов повреждений нет, горелых. Прозвонил диодный мост, прозвонил ключи, вроде бы как все нормально. Опять же, предохранитель целый, но по неизвестной мне причине данный блок питания начали разбирать на органы. Как вы сами можете видеть, нет ни одного радиатора, ни на транзисторах, ни на диодах. Более того, даже нет одного диода по, получается, 5-вольтовой линии. И кондерчик. Кондерчик у нас вот в таком вот раскрепощенном состоянии. Какой емкости не знаю, здесь не видно, но судя по плате, судя по схеме, вот у нас два одинаковых резистора, да, стоят. Соответственно, возле них должны быть установлены два одинаковых конденсатора. Первый на 100 нанофарад 104Z. Ну, скорее всего, здесь тоже на 104, поэтому взял я именно такой. Ну и сборочку диодную тоже принес. Вот она. Давайте сейчас это все запаяем и попробуем включить через лампочку. Запаял конденсатор, запаял диодик. Ну и сейчас проверим, насколько мы с вами фартовые. Я, конечно, чудеса верю, но случаются они очень редко. Перемычка PS ON. Сразу лампочку повесим на 5-вольтовую линию. Так, все подключено. Лампочка. Лампочка, еще одна лампочка, розеточка. И тишина ему в ответ. Чего-то свистнуло. И на этом все. Да, как будто в защите сидит блочок наш. Похоже на то. Да. Давайте посмотрим, есть у нас дежурка. 5 вольт у нас вот на этом диодике должно быть. Смотрим на стрелочку. Есть? Да, есть. Вот максимум 6 вольт. То есть на 25 у нас ровненько 5 вольт. Но почему он так со свистом включается? Давайте воспользуемся осциллографом и проверим, есть ли импульсы на ошибке. Так, в 8-й вывод должна быть пила. Ага. А вместо пилы у нас постояночка. Это что получается? Микросхемка вернулась. Сейчас, как в случае с ремонтом прошлого блока питания, запаяю провода. Прямо на микросхему подам питание 5 вольт. Закорочу 11-й вывод на общий и посмотрим, что будет в таком случае. Да, полученная информация стала для меня полной неожиданностью. Оказывается, микросхемки 2005B и 2005Z это совершенно разные микросхемы. В самом деле, на 15-м выводе 2005Z, так, где у меня ручка? Давайте я сейчас вот так подпишу, чтобы не путаться. Z. 15 у нас идет через конденсатор на 14 вывод через резистор. Ну, в нашем случае он просто идет, по-моему, на минус. На 2005B это VCC, то есть плюс питание, плюс 5 вольт. На Z плюс 5 вольт у нас на 13 выводе.
там где 2005B Power Good. И здесь же Power Good на 11 и так далее. То есть нужно смотреть, есть ли плюс 5 вольт не на 15 выводе, а на 13. Да, а на 13. Ну давайте посмотрим. Так, 9, 10, 11, 12, 13. Стрелка стоит на месте. В то же время на диодике 5 вольт. Ну хорошо, сейчас подадим 5 вольт прямо с блока питания, от внешнего блока питания на микросхемку. Если смотреть осциллографом при подаче питания на 13 вывод микросхемки, на 8 выводе у нас есть прямоугольнички. Также есть прямоугольнички на 7 выводе. Однако, если включить нашу плату в розетку, оп, эти прямоугольнички тут же исчезают, пропадают, и там появляется постоянка. Так, еще немного ясности. Оказывается, вот это не 2005Z, это просто AT2005, без буквы. А вот это AT2005Z. Прям напишу. Или не AT. Короче, 2005Z. И в данной микросхемке питание у нас идет по первому выводу. Но как-то идет так специфически. Сначала от дежурки 5 вольт. Потом, когда блок питания стартует, через какой-то там делитель, резисторный, диодный, все это дело, пятая нога подключается у нас к 12-вольтовой шине питания. И в самом деле при подаче питания на первую ногу, ну то есть на дежурку, у нас на доли секунды появляются импульсы на осциллографе. Вот сейчас смотрите, кратковременно подаю питание. Чик, видели, да? Вот здесь было заметно, что присутствует меандрик у нас. Хоп. Сейчас попробую то же самое проделать с сетевым питанием. То есть включим кратковременно ее в розеточку и посмотрим, что произойдет. Да, кратковременно импульсы промелькнули, и все у нас отключилось. То есть блок питания у нас попросту уходит в защиту. По какой причине, мне пока не ясно. Но думаю, что причину эту удастся найти. В общем, не имея схемы на этот блок питания и не имея малейшего представления о том, как должна работать эта шимка, хотя малейшее представление имелось, потому что похоже она, если верить интернету, на 2003, с той лишь разницей, что у них разные функции выполняют первая ножка и шестая ножка. По первой идет в нашем случае не только питание 5 вольт, но также контроль по 12 вольтам, потом она как-то переключается на питание 12 вольт, в общем, хрен разберешь. В общем, что я сделал. Так как выяснил методом тыка, что подав питание на 13 вывод, у нас на выходе ключей четкие прямоугольники, которые теряются, когда подаю питание, ну вот, в розеточку включаю. То есть, когда появляется дежурка, прямоугольники у нас исчезают. Так вот, иголочкой аккуратненько выпаил, ну так, поочередно выпаивал все ножки, вернее, разъединял их от платы. Вот сейчас зазумлю, сами все поймете. Вот видно, да, микросхемка. Так вот, как аккуратненько все ножки я разъединил от платы. Подавал питание на 13 вывод и смотрел, когда же перестанут пропадать вот эти вот импульсы на выходе микросхемки. А перестали они пропадать, когда начал я копошиться с 5-м выводом. Решил попробовать я замкнуть этот 5-й вывод на землю. И произошло чудо. Смотрите, питание все так же на 11-й вывод. Ну, то есть, как бы неправильное питание. Но лампочка у нас горит, которая сейчас включена на 5-вольтовую линию. То есть, импульсы на выходе микросхемки не исчезают. Но теперь давайте попробуем все-таки подпаять первый вывод 2005Z. То есть питание у нас сейчас будет идти через дежурку. И посмотрим, пропадут импульсы или не пропадут. То есть будет у нас гореть лампочка или не будет. Еще сам не включал, не знаю, что будет. Не пропадают. То есть питание у нас сейчас идет как должно быть. Короче, что-то у нас тут не лады именно с 5-м выводом. Сейчас запаяю все остальные выводы микросхемки.
оставлю висеть в воздухе, вернее даже не висеть в воздухе, оставлю подключенным на землю пятый вывод. Ну и будем уже смотреть вот эту системку защиты. Либо не защиты, а контроля напряжения. Так, в общем, ситуация следующая. Лампочка подключена на сколько вольт? На 5 вольт. Включаю все так же через лампочку в цепи 220 вольт. И видим, что ничего не происходит. Теперь включаю напрямую в розетку. Страшно, но что поделать. И лампочка светится. Но в то же время вместе с лампочкой у нас слышен какой-то шумок такой высокочастотный. То есть работу блока питания нельзя назвать нормальной. Смотрел осциллографом. На выходе трансформатора на вторичных обмотках вместо прямого отвлекли. Так вот, на выходе вторичной обмотки трансформатора вместо прямоугольников или какого-то хорошего сигнала такого у нас что-то вот такое вот. Какие-то треугольники, иголки и ничего не понять. То есть транзисторные ключи, наши силовые ключи, работают в ненормальном режиме и их спокойно может вынести. Так как просто при подаче питания на дежурку, ну и замыкании, соответственно, пятого вывода на землю, на выходе микросхемы у нас хорошие четкие прямоугольники. Также хороший четкий сигнал на обмотке согласующего трансформатора. Такое чувство, будто ключ один не работает силовой. Вот, смотрите, сигнал на вторичке. Видно, да? Один как бы высокий прямоугольник и второй прямоугольник низкий. То же самое на другом выводе. Теперь смотрю сигнал на первичке. То есть в самую высоковольтную часть лезу. Ну, как бы то же самое. Как будто ключик один не работает. Интересно. Или вернее работает, но как-то наполовину открывается, что ли. Короче, надо смотреть первичку, похоже. Высоковольтную часть. Ну что ж, посмотрим. Резистор проверил. Нормально, там в районе 2 Ом, 1 или 2 Ома. Диодик не проверял, но он звонится в два направления. И ладно бы один, но второй тоже. То есть, либо это все-таки какой-то диодик у нас пробит, или не совсем пробит, а утечку имеет, а может вообще в обрыве. И показывает он какое-то значение благодаря конденсатору. Ну, либо кондерчик. Короче, сейчас надо выпаивать конденсатор и проверять. Но если нет, то попробую ключи заменять. Фиг его знает, что может быть еще. Я вообще в недоумении. Выпаял транзистор, запаял транзистор. Все работает. Как бы защита работает. Все окей, да? Смотрим на импульсы. Импульсы просто в идеале. Четкие прямоугольники. Так, в общем, выяснилось, что при появлении вот этого писка форма сигнала на трансформаторе не искажается. То есть, скорее всего, шумит у нас, свистит не питание, не передается оно, сейчас не передается на транзисторы, а шумит какая-то радиодеталь. Ну и вот запасся вот таким инструментом. Сейчас будем лечить. Вернее, искать болячку. Вроде бы уже нашел, но узнаем после замены. Итак, слушаем. Без нагрузки все нормально. Под нагрузкой. Под нагрузкой начинает свистеть. Теперь смотрите. Касаюсь я конденсатора на стонный аппарат, который... вернее, на действенный аппарат. Действенный аппарат 1 киловольт, который установлен, по-моему, все-таки в дежурке, что странно. И свист этот изменяет тональность. То есть попробуем сейчас заменить конденсаторы в обвязке дежурки. Ну и посмотрим, что получится. Ну вот и все, друзья мои. Проблема решена заменой данного конденсатора. Всего лишь одного. 103, 1 КВ. То есть действенный фарад 1 киловольт. Вот он здесь вот в цепи дежурки установлен. Самый большой. Рядом с синеньким. И этот предатель портил всю малину. Потратил я на это часа 3, наверное. Уже полез в интернет и выражаю благодарность автору канала Fox Bradman. Вот у него есть видеоролик.
Устраняем свист блока питания, где он показывал, что вот таким вот нехитрым способом, с помощью ручки, у меня был здесь шприц поблизости, вот пользовался шприцом, можно найти и устранить неисправность. Ну и чтобы не быть голословным, пожалуйста, подтверждение. Включаю. Сейчас лампочка отключена 12 вольт. Ни намека на свист. Переключаем на 5 вольт. Тоже полная тишина. Лампочка видно? Лампочка видно. Вообще без нагрузки тоже тишина. Вот так вот. Такой вот долгий ремонт, но причина оказалась очень проста. Помимо того, что нужно было поменять некоторые элементы отсутствующие, вот еще раз заменить кондерчик. Ну и сейчас, разумеется, перепаять вот эти два транзистора на родные. И можно его использовать в дальнейших каких-то своих опытах, экспериментах и сборках. В описании под видео закину документик на всю найденную мной информацию касательно данной микросхемы. Так, здесь у нас 2002, но это я искал, почему защита срабатывает. То есть вот так оно у нас реализовано, нестандартно. От средней точки согласующего трансформатора идет на пятую ножку. Также подключение 2005Z, 2005B, короче, все, что вы видели в данном видеоролике. Надеюсь, кому-то будет полезно. Спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Ну и еще одно контрольное включение. Последнее запаял 2 транзистора родных. Лампочка все так же на 12 вольт, на 12 вольтовую шину включена. Смотрим. Все отлично, свиста, шума нет.